надо... У культуры есть моя команда черлидеров. И исключительно в спортивном формате могу заявить, кажется, администрация обозлилась слегка. Меня не называют танцами. Десять, 9. Первый удар. Чуть-чуть. Я напоминаю, что у каждой команды по 3 удара. Итак, пытается нанести свой удар администрация. И они уверенно наносят удар. Школа 39. Также успешно наносит удар по воротам. Молодежный центр, попытка номер 2. А вот он взял и попал. Так что все хорошо. Кому-то обидно, а кто-то наоборот радуется за молодежный центр. Вот не буду даже скрывать этого. Итак, администрация отдает надежду молодежному центру, который не радуется. А я откровенно за них радуюсь, пока по 1 баллу у каждой команды. И у нас школа 39, у которой пока 1 очко, так и остается. Есть! Внесен мяч от молодежного центра. И вот сейчас ищется сам молодежный центр или все-таки за школой потеряется слегка. Удар. И у нас 4-м участником полуфинальных боев становится молодежный центр. Футболист команды Дом культуры, но таким же легким движением встает и отвлекает от того, чтобы мяч залетел непосредственно в ворота. Вновь оценка ситуации на поле. Высоко подается, и Дом культуры принимает мяч на голову, но снесен жестким. В это время Никила и Богдане разворачиваются на футбольном поле, но мы все следим на то, как легким приставным шагом школа 39, часть 1 передает эстафету, значительно оторвавшись вперед. Но, тем не менее, администрация сейчас гонится за школой. И есть все шансы наверстать упущенные, пробежав значительно дальше положенного. Администрация нагоняет на повороте, нагоняет школу. Номер 30. Вот пока мы наблюдали, еще становится 2-0. Все, Надя, давай. Неудобно вообще. Кому легко? И колобком сейчас это покатим. Аккуратно пытается прорваться вперед. И есть возможность догнать школу. Все-таки молодежный центр совсем недавно ее заканчивал. И на боковых приставных шагах пытаемся доскакать до победы. Шустрее, быстрее, веселее и дальше. Смелее. А я напоминаю, что к футбольному состязанию у нас готовится команда Альтаир-2. Так, и в ботиках. Это, друзья мои, круче любых лабутенов. Ну что ж, школа 39, часть 2, оказывается впереди молодежного центра.
Ну, они моложе физкультурника. Вот это значит профессиональный спортсмен. Любой снаряд нипочем. С улыбкой. Вот тут вот они и докажут, что Дом культуры самый шустрый, самый быстрый. Ну а мы возвращаемся на сторону. Хочу отметить тактику школы 39. Четко, ровно, как британские гребцы. Дом культуры, творческий аплодисменты обеим командам за... Ну что ж, администрация демонстрирует слаженную работу, а молодежный центр, как всегда, садится на одного самого первого гиганта. Побеждает тот, кто будет громче всех смеяться и веселиться. Ну что ж, это основной принцип сегодняшнего праздника. Давай, еще. Вы доехали? 3, 2, 1! Нифига себе, Альтаир прыгает, аж выкидывает своего первого участника вперед. Денису равняй. Давай. Мама, пойдем, давай! А ты у меня одна. В небе летят самолеты. Люди бегут по Надо! Помоги маме, набеги на нее! самолет пополам. Давай, набеги! Пошел! Давай, рвем! Красава! Чтобы вернуться назад. Раз. Стоп. Подождите. А конусы можно? 2 конуса. Раз. Итак, стоп. Начинаем на счет 3. Наматывать на руку не... Побеждает та команда, у которой... Опустите. Итак, побеждает та команда, которая ленту перетянет за свой конус. Приготовились? 3, 2, 1! Приглашается команда команда Альтаир. Даже кроссовки на месте. Ты их приклеил, что ли? Да. Итак, ДК пока не уходит.
эмоции. Игорь Воровска. Не в такой майке.